Сейчас строю камин. Под отделку будет камин. Камин черновой. Вот здесь с каминным зубом. Здесь колосниковая решетка. Приточка с улицы будет подаваться вот отсюда. С улицы будет приточка для того, чтобы воздух из дома не тянуло в камин. Вот. Вот здесь зал. Вот у меня стоит станок. Я здесь пилю. Стены все чистые. Вот. Пыли от него нету. Вот. Снаружи кладу цементным раствором. Вот у меня песок здесь лежит. Все в таком, конечно, все это потом уберется, будет чистенько. Вот. А вот кладочная смесь, то, что я выкладываю внутри. И здесь арку еще тоже ложу на окладочную смесь, потому что она будет нагреваться. Вот. Вот такой камин. Там уже есть наверху отверстие, куда будет выходить труба.